Сегодня я прошу вас проникнуть в глубины вашего существа. Откройте свое сердце, чтобы получить мое послание, которое находит отклик внутри вас. Тяжелые времена позади, и впереди лучшие дни. Будьте уверены, ваш Небесный Отец всегда с вами. В жизни будут трудные времена, которые испытают вашу веру и ослабят оптимизм. В знак моей бесконечной любви прошу, чтобы ваша вера наделила вас добродетелями сострадания и терпения. Пришло время вернуться на путь желаний вашего сердца, где моя вера и истина будут питать вашу душу, пока вы путешествуете по темным долинам. Не бойтесь, я всегда буду рядом с тобой. Я покажу тебе путь, я поддержу тебя, я буду защищать твои цели и помогать тебе их достигать. Поверьте мне, потому что я преодолел трудности. Этот мир полон испытаний, но у меня есть ключ к жизни. Я надеюсь, что ты останешься рядом со мной с бесконечным счастьем, победой и благословениями, которые украсят твою судьбу и защитят тебя от неудач, радости и наград. Держите эти слова под рукой. Ревность может заставить вас сдаться, но это иностранное правило. Хотя я здесь, чтобы поддержать людей, которые мне не безразличны, я также надеюсь, что враг возненавидит их за их веру и счастье. Потеряй свой страх, я защищу тебя от вреда, если ты подчинишься моей воле. Это не сложно и не невозможно. Совершенство – это не то, чего я хочу, я понимаю, что вы личность. Я прошу лишь вашего непоколебимого внимания к этому священному тексту и к вашему сердцу. Хотя я понимаю, что ты, возможно, ошибаешься, мой единственный выход – это лояльность. Во времена изобилия ты ищешь меня, и я люблю тебя, но когда приходит несчастье, ты продолжаешь молиться. Продолжайте работать даже в дождь или шторм. Я все еще чувствую ветер и волны. У меня есть сила разрешить ваши споры и облегчить ваши переживания, но чего я действительно хочу, так это вашей вечной любви и доверия. Найди меня во всем, что делаешь, и всегда ставь меня на первое место. Почувствуйте духовную и сверхъестественную энергию, которую дает эта религия, станьте могучим мечом, который побеждает зло, преодолевает слабости и дает вам силы преодолевать искушения, беспокойство, трудности и все препятствия, которые встречаются на вашем пути. Прежде чем выйти из дома, отдайте свои заботы в мои руки, помолитесь за людей, которых вы любите, и склоните на мгновение голову. Выражайтесь религиозным и мирным языком. Наслаждаться, как ваш пастырь, я забочусь о вас, мое дорогое стадо, мои дорогие дети. С моей помощью вы найдете место среди зеленых лугов и спокойных озер. Я понесу бремя вашего сердца и позабочусь о том, чтобы больше не было путаницы и путаницы. Я изгоняю злых духов, которые созидают любовь и разрушают мир в вашем доме. Я раскрою и уничтожу все следы лживого зла, ожидающего вашего доверия и удовольствия. Возможно, ваша боль уменьшится, и вы почувствуете удовлетворение за своим столом. В нужное время на твоем столе будет хлеб, небеса широко откроются и принесут вам благословение, в том числе больше рабочих мест, возможностей для получения образования и новых путей развития. Я уберу из вашего дома все, что угрожает вашей нравственности и вере в Бога. Я держу тебя за руку с непоколебимой силой и сосредотачиваюсь на хорошем, пока мы идем рука об руку. Я хочу принести вам святость и великие дела.
Избегайте плохих компаний и избегайте встреч с депрессивными людьми. Мне не нужно чьи-либо разрешение, чтобы принести вам пользу, потому что я ваш издатель и могу доставить вам радость. Поэтому не нужно искать одобрения или красоты от других. Вы хотите любить меня и служить мне, не беспокоясь о том, что думают другие. Ваш поиск настоящей и прочной любви окончен. Я тот, кто может обеспечить вам утешение и исцеление, вечное спасение и счастье принадлежат мне, ибо я единственное живое существо в этом огромном мире, которое умерло и воскресло ради тебя. Чудо, которого вы ждете, произойдет, и проблемы, которые вас беспокоят, найдут решение, если вы спросите меня. Теперь, возлюбленный мой, во имя этой вечной любви я слышу твою молитву с небес и скоро отвечу тебе. Пока вы ждете моего ответа, пожалуйста, не преследуйте свои амбиции за счет доноров. Я умоляю вас, пусть этот постоянный опыт вселит в ваше сердце знание, когда вы увидите конец всего сущего. Практикуйте молитву и благодарность каждый день. Слава Богу, это бесплатно и не всегда утомительно. Если вы просто откроете глаза и скажете это, если только это не исходит из искренней благодарности и честности. Я не приму ваши услуги и не буду рассматривать возможность приобретения ваших материальных активов. Это наиболее очевидный способ увеличить преимущество в вашей жизни. Когда ваша молитва будет услышана, знайте, что ваша доброта постепенно увянет, как цветок без воды, если вы будете настаивать на том, чтобы делать все своими силами и игнорировать спасшего вас Бога. В ответ на ваши молитвы я прошу вас поблагодарить за Его священное место и честь. Что бы вы ни получили, даже если оно не соответствует вашим точным требованиям, знайте, что я всегда предложу вам гораздо более высокое качество. Ваш Отец, Автор, ваша семья, ваша вера, ваше будущее и мое сердце – мои главные приоритеты, и я знаю, что лучше для вас. Если ты хочешь разбогатеть, я могу выплатить твой долг. Я ценю, что вы теперь свободны, хотя деньги, которые вы должны, больше не находятся в физической форме. Никто не стучит в вашу дверь и просит денег. Чтобы помочь вам заработать достаточно денег, я предлагаю вам и вашей семье достойную работу по доставке еды на стол. Не бойтесь, я открою дверь и покажу вам путь к успеху, куда вас приведут ваша честность и решительность. Я хочу дать вам много благословений, чтобы вы тоже научились мудро ими распоряжаться. Когда вы объедините свой великий дух с данными вам знаниями, вы также получите много чудесных вещей. Пусть чудеса, которые вы увидите, вдохновят вас углубить вашу веру. Не воспринимайте мои замечания как просто владение, развивайте искреннее чувство благодарности. Что касается сверхъестественного существования, то это первая стадия. Эти ключи могут открыть двери во времена изобилия. Ваша непоколебимая вера, поклонение, благодарность и готовность благословлять окружающих являются источником великой радости. Ваш голод по моему слову, ваша настойчивая молитва и ваше желание быть инструментом моей благодати в построении лучшего мира – все это приносит огромную радость. Слушай внимательно, моя дорогая, пусть то, что я только что сказал, проникнет во все твое существо. Возможно, вы захотите продолжать использовать эти слова, когда другие люди, которые вас перебивают, говорят плохие вещи. Никогда не забывай, что я избавлю тебя от твоих проблем,
восстановлю твою жизнь и наполню добром и любовью. Большим взмахом я открыл портал в фантастический мир. Я молюсь о чуде, которого ты так желаешь, но также прошу тебя сохранить его в своем сердце. Что бы вы ни делали, я очень ценю ваши усилия по поиску меня. Ваши слова молитвы и благодарения – музыка для моих ушей. Они делают меня счастливым. Вернитесь к этим словам, как будто они выгравированы на ткани вашего существа. Когда вы чувствуете, что чувствуете себя безнадежно, полезно запомнить это утверждение. Известно, что я тот, кто приносит в вашу жизнь исцеление, богатство и спасение, окружает вас состраданием и любовью, черпает душу из глубины вашего сердца. Ваша семья – небесное свидетельство моей безграничной любви. Подумайте о временах, местах и вещах, которые заставили меня отпустить вас, и подумайте о том, сколько страданий вы пережили. Хоть ты не из богатой семьи, я знаю, что ты был одним из моих любимцев с тех пор, как пришел в этот мир. Теперь у меня есть откровение, которым я хочу поделиться с вами. Враг пытался заставить замолчать твои слова, но мои небесные ангелы-воины пришли защитить тебя. В разгар ожесточенного конфликта вы подвергаетесь безжалостным атакам врагов, которые угрожают самому вашему существованию. Тем не менее, я прихожу к вам как любящий отец, поддерживающий и ободряющий вас в вашей миссии и целях. Я имею в виду, что враг и его войска должны быть убиты мечом моих слов. Божественное помазание, которое я дал вам, поставило вас на путь исцеления. Я проведу вас через ваше сердце, наметив ваши безграничные мечты и путешествия. Ты мой храбрый воин, потому что я дал тебе дары и таланты. Я зажег искру, которая никогда не погаснет. Я подготовил вас принести утешение на эту землю и дать таблетку ободрения нуждающимся. Свяжитесь со мной и знайте, что я здесь, чтобы быть с вами, пока вы продолжаете свои усилия по обеспечению успеха. Мое глубочайшее желание – видеть вас счастливыми, поэтому я здесь, чтобы заботиться о вас, защищать вас и даровать вам мир. Тебе не нужно бояться, потому что моя любовь к тебе искренна и непоколебима. Я никогда тебя не оставлю. Я здесь как родитель, друг и консультант. Я сделал все, чтобы обеспечить твою победу, потому что я заплатил за все твои преступления. Я бы не хотел видеть, как ты терпишь неудачу. Сейчас прекрасная возможность для моего прощения и благодати войти в ваше сердце. Даже те, кто счастлив, вскоре терпят неудачу. А теперь пойдем со мной и отправимся в приключения вместе. Укрепи свою веру в меня, позвольте мне дать вам силы изменить вас. Обнимаю тебя горячо, не оставляя места печали и переживанию. Всегда будьте внимательны, страх перед врагом прошел. Даже когда твои враги ополчатся против тебя, я буду рядом с тобой и защищу тебя с распростертыми объятиями. Я прославляю твою победу. Пришло время довериться мне и занять правильную позицию. Именно этот план – мой подарок вам. Позвольте мне охранять вашу жизнь, независимо от местности, от высоких гор до глубоких долин. Дай мне все, если ты постараешься, проявишь смелость и пойдешь смело. Я открою тебе путь и направлю тебя. Я дал тебе силы преодолеть отчаяние и перестать винить во всем других. У вас есть цель, миссия и обязательства передо мной и ни перед кем другим.
Так что не бойтесь и не ищите поводов сдаться. Берите на себя ответственность, когда возникают трудности. Не сидите и не ждите, пока другой человек вернется. Достаточно просто быть рядом. Ищите признания и любви у тех, кто сбил вас с пути. Однако есть много людей, которые будут критиковать и отвергать вас, ища способы вас унизить. Моя любовь не знает границ, и моя благодать достаточно сильна, чтобы провести тебя через все препятствия. Благословляю ваш дом успехом и счастьем. У вас есть миссии и препятствия. Я держу свои обещания, начиная с изобилия, и заботьтесь о вашем образе жизни и образе жизни вашей семьи. Я окружаю вас благополучием, миром, здоровьем и благополучием. Вы должны выполнить половину наших обязательств и относиться ко мне справедливо. Тогда вы будете видеть окна рая каждый день. Моя любовь к тебе продолжает расти, и я молюсь, чтобы сегодня ты объявил об окончании моих бурь и испытаний. Когда я дуну своим небесным дыханием по твоему небу, я разгоню каждое облако, которое может угрожать тебе. С тобой наступил новый день, и мои нежные прикосновения помогут тебе. Таким образом, вы сможете почувствовать огромную радость и удовлетворение. С этого момента вы осторожно ходите по твердой земле. Чтобы выразить свою благодарность тем, кто предпочитает слышать ваш голос, я буду молчать и внимательно слушать ваш разговор. Ваши молитвы – это прекрасные хвалы, которые превращают вашу печаль в радость и заменяют страдания радостью. Я всегда в твоих мыслях, вдохновляя тебя прекрасным и вечным счастьем. Если я обещаю, то никогда этого не сделаю. Я заполню его, когда буду готов. Я действительно смущен тобой, нет пространства и времени, способных вместить мою любовь. Каждый день я осыпаю вас добром, благословляю ваш дом и посылаю свои небесные силы, чтобы обеспечить вас пищей для вашего урожая. Ваше стойкое отношение к врагу является свидетельством вашей уверенности в себе, и вы благодарны за результаты. Я буду рядом с вами, помогая вам победить их и в страхе бежать, когда они почувствуют невероятную силу, которую я вам даю. Пришло время отпустить прошлое, все, что с вами сделали, и ошибки, которые вы совершили. Будьте смиренными и не забывайте чудеса, которые мне еще предстоит показать вам. Хотя я твердо уверен, что являюсь вашим Создателем и хозяином видимых и невидимых аспектов вашего существования. Как ваш Писатель, я решил выполнить свои экстраординарные обещания. Я торжественно обещаю всегда оставаться рядом с тобой, осыпая тебя своими самыми необыкновенными благословениями. Для тебя навсегда осталось место в моем сердце. Я поражен вашей настойчивостью. Ты превосходишь то, о чем я прошу, ты сильный. Мне доставляет огромную радость видеть удивительные плоды, вырастающие из семян, посаженных внутри тебя, потому что ты являешься примером верности и доверия. Именно поэтому вы вступаете в эпоху беспрецедентных достижений, когда ваши стремления и мечты сбываются. Продолжайте, пока не достигнете великой радости и процветания. Я знаю, что время от времени у вас появляется другая точка зрения. Чувства отвержения и ревности могут заставить вас чувствовать себя весьма уязвимым. Даже те, кто утверждает, что любит вас, вместо того, чтобы ценить ваши лучшие качества, планируют способы унизить вас.
Ожидается, что в эти дни вы будете обижены и опустошены при мысли о том, что вам придется отправиться в вечность, чтобы вернуть свои воспоминания. Следуя моим инструкциям, вы теперь находитесь в выигрышной позиции. Это соответствует вашим сильным убеждениям и энергии. Перед лицом неудачи не позволяйте слабостям некоторых людей ослабить вашу решимость. Когда вы полностью подчинитесь моему слову и обещаниям, которые я даю вам и частью которых вы являетесь, я окружу вас моей любовью и столкнусь с любым врагом, который осмелится встать на вашем пути. Изгоните негативные мысли, которые окружают вас, когда возникают трудности. И если вы чувствуете грусть, безнадежность или безнадежность, знайте, что я здесь, чтобы помочь. И независимо от того, со сколькими проблемами вы столкнетесь, моя любовь всегда защитит вас от вреда. Не думай, что я послал тебе этот тест. Я обещаю, что моя активная рука принесет вам победу, где бы вы ни находились. Я опытный спасатель и никогда не попрошу вас страдать больше, чем вы можете выдержать заранее. Я освобожу тебя от твоего бремени. Жизнь в одиночестве и бедности не всегда была моей целью. Ваши оппоненты активно пытаются подорвать ваши преимущества, потому что ваша удача потрясающая. Ваша вера – это оружие, которое разрушает барьеры, и ключ к этому у вас в руках. Позволяя эмоциям и слабым мыслям закрадываться в вас, вы значительно увеличиваете шансы на неудачу. Если мой Святой Дух по-прежнему важен в вашей жизни и сердце, тогда вы добьетесь успеха. Мои элементы удовлетворены, и я организовал ваше искупление. Сохраняйте ту же последовательность, что и раньше. Послание, которое я хочу донести до вас, заключается в следующем. Вы почти достигли религиозного уровня, на котором чудеса начинают происходить в вашем ежедневном хождении. Остановить снижение, вы много путешествовали. Мы больше не считаем ваши жертвы и слезы. Независимо от того, ценит ваша семья ваши усилия или нет, сосредоточьтесь на своих целях. Воровство не соответствует силе вашей веры и выбора. Раздвиньте свои пределы и проявите смелость. Мое присутствие с тобой, моя душа в твоем доме. Небесные окна открываются перед вами, осыпая вас благословениями и дарами, чтобы наполнить ваше имущество радостью. Многие сошли с ума и сожалеют о своем положении, но надежда на светлое будущее еще есть. Даже те, кто ушел, вернулись с сожалением. Мы вступаем в период примирения и прощения. Заткнись, я буду с тобой. Не падайте духом, ибо я ваш Бог. Моя цель – укрепить вас, помочь вам и поднять вас, чтобы моя слава могла сиять в вашей семье. Я благословил тебя многими благами в Царстве Небесном. Если вы поделитесь этой благодатью с людьми, которых вы знаете, это может оказать долгосрочное влияние на их жизнь и дом и помочь исцелить многие знакомые лица. Пусть эта великая работа начнется здесь. Я приглашаю вас присоединиться ко мне каждое утро, чтобы слушать и вспоминать чудеса, которые я совершил в вашей жизни. Пожалуйста, примите это предложение с теплотой и благодарностью. Каждое утро будут разыгрываться привлекательные призы, так что возвращаться сейчас не обязательно. Отпустите то, что вы сделали, будьте спокойны, сталкиваясь с проблемами. Не используйте доминирующую позицию, даже если угрозы на арене пытаются обмануть вас и указать путь, который никуда не ведет.
Я пришел, чтобы привить вам новый образ жизни, укрепить вашу веру и просветить ваше духовное видение. Посмотри на цену, которую я заплатил за тебя, и на ту легендарную любовь, которую я испытываю к тебе. Ничего из этого не потеряется из-за ваших недостатков или проблем. Укрепив свои руки, я избавлю тебя от твоих проблем и подниму на духовный уровень. Я должен был сказать тебе, потому что ты мне очень дорог, и когда взойдет солнце, я тоже. Однажды ты подумаешь обо мне, я изолью свой свет в ваш дом, и вы, как молодая женщина, почувствуете мое сострадание. Я призываю вас молиться, делиться тем, что вы на самом деле чувствуете, что запланировали и чего боитесь. Я слышу твои молитвы. Знание того, что мое любимое тело может удовлетворить все ваши потребности, дает вам уверенность в себе каждый день. Твоими слезами, красными чернилами, я съедаю страницы навсегда. Я не вспомню твоих грехов, и ты никогда больше не будешь нести бремя своих печалей. Вы по-настоящему свободны и независимы. Запишите свои мысли и чувства, подтверждающие ваше суждение. Эта любовь связала вас навсегда. Вы еще не полностью заслужили и не достигли своей свободы. Я прекрасно знаю, что выхода из вечного проклятия нет. Мы выплатили все ваши долги и освободили вас. Ты победил. Несомненно, великая, глубокая и необыкновенная любовь соединила вашу душу с Творцом Вселенной, любящим многих людей. Теперь, выполняя миссию по поиску тебя, я могу выразить, как сильно я тебя люблю. Вам не обязательно ехать в далекое место или взбираться на гору, чтобы услышать, как я выражаю эти глубокие чувства. Я сделал это неожиданным способом. Я отдам все, что у меня есть сейчас, чтобы протянуть руку и коснуться твоего сердца. Даже если вы поначалу сопротивляетесь, абсолютная любовь к вам уже есть. Ты никогда не разлучишься с моей любовью, потому что любовь очень глубока. Примите эту новую главу, плывя в огромном море счастья, освободившись от бремени одиночества и тревоги. Измените свою жизнь, отправившись в гавань, там вы получите венец победы, оснащенный вечными удовольствиями, богатствами и ценными сокровищами. Перестаньте объяснять, чтобы вы не поняли меня глубже и не увидели мои обещания. Враг каждое утро бомбардирует ваш разум сомнениями, когда вы начинаете передавать мои планы. Я молюсь, чтобы вы нашли во мне простоту, смирение и уверенность, которые характеризуют ваше сердце. Вместо того, чтобы полагаться на свои добрые намерения, сделайте меня своим проводником, и я приведу вас к зеленым пастбищам, которые вы желаете. Мое присутствие здесь является величайшим, защищая ваши эмоции в раю, где нет места стрессу, и ваше сердце может жить спокойно. На вас не повлияют плохие дни или печальные новости. Ты жаждешь того дня, когда ты узнаешь меня лучше, когда ты получишь мое любящее прощение и примешь меня таким, какой я есть. Моя добрая нежность меняет тебя, и я люблю тебя безоговорочно. Ваш партнер чувствителен, и вы можете начинать каждый день весело. Я дал тебе любовь и энергию, чтобы ты не был слабым, а сильным, не боялся, но смелым, и не был пленником отчаяния, а был свободолюбивым. Замените тревогу и страх моим энергичным присутствием, и эти бурные и беспорядочные эмоции уступят моей власти. Вы, наконец, обретаете независимость и верите в себя.
Благодать окружает тебя сегодня, и ты мой маяк реальности, мира и благословений. Я смиренно представляю вам слова любви, которые будут укреплять и успокаивать вашу душу и сердце каждый день. Вы чувствуете, что вам необходимо преодолеть бурю своих мыслей. Нет смысла делать то, что другие люди советуют вам не делать. Когда я говорю «упокой свою душу», ты можешь исцелить себя, приняв эти сильные слова близко к сердцу. Люди, которые вам завидуют, также могут попытаться напомнить вам о ваших прошлых ошибках, тем самым вызывая у вас чувство вины и зависти. Их усилия не остались незамеченными. Печаль и грусть не должны вас охватывать. Найдите утешение, зная, что как бы мир не отвернулся от вас, я никогда не оставлю вашу сторону. Я непоколебимо присутствую в тебе, и у тебя всегда будет милый, добрый и искренний дух, которым я дорожу. Используйте свое время с умом. Распространители слухов, которые не знают людей, которых они вообще не знают, тратят свое время. Ищите моих друзей, жаждайте моих слов и найдите утешение в моей безграничной любви, чтобы и вы могли найти вечный дом на моей земле. Я старательно создал море, небо, горы и твою душу. Хотя жизнь нечестивых коротка, твоя продлится вечно. Меня беспокоит то, что я позволяю каждому выбирать лучшую жизнь и реальность. Нас ждет еще много наград, и мы продолжим идти вместе с верой и преодолевать страх. Люди, которые затаили на тебя обиду, должны перестать тратить свое время, потому что я простил тебя и стер все воспоминания о твоих преступлениях. Когда вы выпускаете свое зло в огромный океан, вы освобождаете его бремя. Проблемы с сердцем могут измениться. Ваша точка зрения изменится, и я хочу с радостью наблюдать за вашим вознесением, когда вы открываете новый образ жизни. Лишь те, кто по-настоящему согласен со мной, кто смиренно выполняет мои обещания и не позволяет этим силам одолеть себя, могут претендовать на максимум необыкновенных наград. Ваше решение включить мои учения в свою жизнь и следовать за мной порадовало небеса. Твоя судьба в моих руках, и я готов вернуть украденное у тебя. Все враги побеждены. Теперь приходите ко мне в религиозном состоянии, и я исполню ваши добрые пожелания. Я знаю твое сердце, ты ничего не сможешь скрыть. Не стесняйтесь позволить вашей текущей ситуации диктовать, как это станет моей обычной заботой о вас. Я чувствителен к вашим чувствам и просьбам. Дар новой жизни и спасения показывает вашу непоколебимую приверженность. Ты не получишь моей любви и мудрости, но со мной ты обретешь покой. Моя любовь остается непоколебимой, стойкой, даже когда сталкиваешься с трудностями. Не доверяйте тем, кто предает ваше доверие, это того не стоит. Ты должен подчиняться мне как своему правителю, Господу и Богу. Одной из возможных причин вашей болезни является то, что кто-то вторгся на мою территорию. Ты опустошишься, отвергнув мою любовь. Я люблю тебя больше, чем кого-либо. Найди утешение в моем присутствии. Вернись ко мне, моя любовь сильнее твоего неправильного выбора. Если ты придешь ко мне сейчас, я смогу показать тебе, как сильно я тебя люблю. Ваше будущее улучшится, если работать вместе, вы найдете простое решение вашей проблемы. Избегайте тех, кто думает негативно. Ты взрослый. Дверь скоро откроется. Я не иллюзия,
Я всегда здесь, чтобы спасти тебя. Ваши награды продолжают увеличиваться каждый раз, когда вы экономите. Держись за жизнь, которую я тебе дал, отдайся счастью. Многие вещи происходят, несмотря на неудачи. Я прощаю тебя, я никогда не позволю тебе впадать в депрессию. Наступает новый день, чудо меняет ваши разочарования. Теперь заявите о своей преданности и вере. Пожалуйста, смягчите свое сердце, защитите свое доверие. Будьте тверды, я исцелю тебя от всех твоих болезней. Вы испытываете личное изобилие и помогаете другим расти. Отпразднуйте свой триумфальный старт. Если ты мне доверяешь, я буду с тобой. Отдохни и назови мое имя. Я сделаю все возможное, чтобы найти решение. Вместо того, чтобы просто довериться мне, я хочу воплотить эту идею в жизнь. Ставьте высокие цели и сохраняйте концентрацию, чтобы негативные результаты не отвлекали вас при столкновении с трудными задачами. Возможно, нет, вы получите тканевое изделие бесплатно. Пожалуйста, примите мою поддержку, чего бы она ни стоила. Если вы считаете, что эти убеждения ошибочны, присоединяйтесь ко мне в молитве каждый день и ночь. Молитесь ночью перед сном в надежде, что я дам вам рост и просветление. Слушай внимательно, происходят великие перемены, мощные и красивые. Подтвердите свою веру, как ваш пастырь, вы увидите чудесные знамения и награды последних времен. Ты, обильная любовь, благодаря вашим молитвам моя помощь близка. Ищите моего покоя каждый день, и я покажу вам путь. Вы можете почувствовать желание сопротивляться росту и следовать своим желаниям, которые сейчас пульсируют внутри вас, как вода, плывущая по лугу. Поместите мои слова в свое сердце и разум и поверьте, что вы сможете преодолеть любую проблему. Несмотря на все трудности, вы победите и воцарится мир. Сила, честность и непоколебимая преданность – это дары, которые я дарю тебе. Увидьте исполнение моего приговора в своей жизни. Когда вы чувствуете большое удовольствие и удовлетворение, часто вы можете рассчитывать на то, что я буду рядом с вами, а мои ангелы будут вашими защитниками и помогут вам от зла. Ищите меня каждое утро, молитесь и думайте о благословениях, которые вы получили. Я окружу тебя своей нежной любовью, позабочусь о том, чтобы тебя ничего не беспокоило. Если у вас возникнут непредвиденные проблемы, свяжитесь со мной, и я найду способ достижения ваших целей. Вы можете рассчитывать на то, что мы предоставим вам основные факты и симптомы. Ты заслуживаешь лучшего, поэтому будь уверен, потому что я всегда поддержу тебя. Если вы попросите с сердцем, полным преданности и добрых намерений, я всегда дам. Я заберу твою боль и обещаю, что все, что ты делаешь, будет успешным. Пожалуйста, найдите время и напишите эти слова своими руками, веря, что совместные усилия каждого не разрушат то, что я приготовил для вас. Помните, это наша сделка, сохраняйте мужество и силу. Помните, что в будущем вы много приобретите. Нет такого желания или страдания, как у Криса. Оставаться твердым. Теперь я могу быть уверен, что я добрый пастырь, правитель и спаситель. Итак, вам следует сохранять спокойствие и оставить все заботы позади. Храните эти слова в своем сердце, как драгоценный камень, и я посылаю его тебе с моего святого престола.
Если ты чувствуешь усталость, я могу подарить тебе спокойную и изобильную любовь. Прекратить подобные усилия мы с Луком привнесем в вашу жизнь ту энергию Вселенной, которую вы хотите. Если вас угнетает множество проблем, возьмите свой меч как один и сразитесь с силами тьмы. Вы чувствуете и ощущаете мое всепроникающее присутствие, когда я сигнализирую о своем прибытии от первого до последнего света. Вас окружают светлые и страшные события. Воздержитесь от греха и возвращения в место, которое вас беспокоит. Ты никогда больше не уступишь тем, кто бросится тебя ласкать. Продолжай преследовать свои мечты, потому что я принес их. Поздравляю тебя с днем, когда твоя душа и сердце будут искать меня и возрастать в моей любви. Когда ты посетишь мой дом, я подарю тебе новое сердце, которое должно быть наполнено только радостью. Оптимизм и смелость нужны каждый день. Я помогу вам стать сильнее, мудрее и добрее, пользуясь моими преимуществами. Не позволяйте проблемам других людей беспокоить вас. Избегайте людей, которые распространяют слухи, причиняющие вред другим. Я стал мишенью для тех, кто занимался таким поведением. Доверься мне во всех своих чувствах, я твой отец и буду рад невинно выплатить проценты. Моя любовь к тебе не знает границ, он безграничен и неотразим. И именно эта любовь позволяет преодолеть все препятствия на пути к настоящему счастью. Моя любовь – это тихое убежище, где вы можете отдохнуть и восстановить силы. Как ваш наставник, доверенное лицо и опекун, я здесь для вас. Я понимаю, что негативные чувства и неуверенность в себе иногда могут затмить ваши суждения, но я здесь, чтобы помочь вам преодолеть любые эмоциональные проблемы, с которыми вы можете столкнуться. Проблемы, какими бы большими они ни казались, не должны заставлять вас успокаиваться. Это особенно верно, если вы верите тому, что я говорю. Если есть проблема, нужно обозначить ее прямо и открыто. Отправьте свой депозит и свяжитесь со мной, чтобы я свяжусь с вами. В настоящее время я уверяю вас, что вы можете преодолеть проблемы и обстоятельства. Они убегут от тебя, если ты останешься верным. Грациозно идите вперед и столкнитесь с ними изо всех сил. Однако вы никогда не должны позволять чему-либо ставить под угрозу вашу безопасность. Пусть слова моего Евангелия глубоко проникнут в вашу душу. Так что не верьте лжи врага вашего и не следуйте за его пылающими стрелами. Я сдержал свое обещание и чудеса, которые испытал под вашим руководством. Думаю, я помог тебе, потому что ты очень ценен для меня. Твое сердце болит, и ты плачешь, потому что помнишь, как мой голос позвонил тебе и сказал, как сильно я дорожил тобой, обнимал и любил тебя. Несмотря ни на что, я всегда здесь, чтобы помочь, посоветовать и поддержать вас. Я надеюсь, что моя любовь к тебе продлится вечно. Продолжайте пробовать все, что встречается на вашем пути. Я здесь, чтобы поддержать вас и дать вам силы пережить это. Действуйте с твердой волей. Вам больше не придется терпеть унижения или неудачи. Обратите внимание на мои условия, будьте смелыми, потому что это понадобится вам в ближайшие дни. Ваша сильная религиозная преданность откроет вам необычайные события. От моего имени вы можете принести пользу своему телу, своим близким и своим потребностям. Вы можете обрести настоящее богатство,
и ваш дом станет пристанищем гордости. Подключитесь к моему духу смирения и подумайте о других, которые переживают трудные времена. Я хочу видеть, как ты растешь, потому что я очень тебя люблю. Позвольте мне увидеть ваше полное исцеление, возродить ваш дух и привести вас к более многообещающему завтрашнему дню. В этот особенный день, отмечающий год нашей дружбы, я думаю о твоей непоколебимой преданности и о том, что я всегда буду рядом с тобой. Пишу тебе сейчас от всей души. Ваше желание помочь другим своим богатством очевидно, и я призываю вас продолжать оказывать помощь тем, кто в ней нуждается. Обещаю, что в ответ на проявление вашего духа любви врата небес откроются шире. Пусть ваш дом будет наполнен радостью, довольством и изобилием. В стабильной и гармоничной семье будьте уверены, что ваши близкие подарят вам здоровье, мудрость и веру. Радости и новых начинаний, помните, что у людей, которых я люблю, лучшее будущее. Все с самого начала знают, что я всемогущий и вездесущий Бог. Я буду продолжать следить за вами, защищать вас от вреда и предлагать вам непоколебимую поддержку сейчас и в будущем. Я здесь, чтобы избавить вас от отчаяния и дать вам смелость встретиться лицом к лицу с миром. Почувствуйте мою любовь повсюду вокруг себя, побуждая вас ощутить редкие и прекрасные чувства любви и защиты. Вместо того, чтобы просто соглашаться со мной, давайте вместе праздновать ваши победы и праздновать свою жизнь. Я, Создатель Вселенной, могу собрать вас вместе в предстоящем путешествии. Когда ты почувствуешь, что достиг вершины, я буду рядом, где бы ты ни был, чтобы поделиться с тобой своей радостью, и давай отпразднуем это. Никогда не забывай, что моя любовь к тебе не знает границ, и я здесь, несмотря ни на что. Я принесу вам бесконечную пользу, и я смогу найти для вас новые способы выживания. Не обращайте внимания на действия пессимистов, они были плохо информированы и думали, что на арене дела будут только хуже. Но я защищу вас и ваших близких под покровом моей любви, окружу вас изобилием и сохраню ваше здоровье и безопасность. Не волнуйтесь, если у вас возникнут временные пропадания сети или ограничения, которые не позволяют вам ощутить полную радость. У всего есть причина. Мое сердце болит за людей, которых я люблю, и как бы плохо ни было, все всегда становятся лучше. Если кто-то в вашей жизни попытается причинить вам вред в будущем, я могу избавиться от него. Эти люди не знают, что произойдет. Они думают, что они более могущественны, чем ваш любящий Небесный Отец. Будьте тверды в своих убеждениях без принуждения угроз или судебных исков. Обратите внимание, ибо я даю вам власть над всеми благами. Да, я твой настоящий Отец. Когда зажигается свет, я вижу тебя, потому что ты мне нравишься. Для тебя я высший Бог. Эти слова обращены непосредственно к вашей душе. Я встретил тебя недавно. Склоните голову, чтобы выразить мне величайшее уважение. Будьте спокойны и терпеливы вокруг глаз. Моя любовь касается каждой частички твоего существа. Пусть твои слезы текут свободно, потому что моя любовь коснулась твоего сердца. Позвольте этому течь, и пусть печаль и разочарование уйдут. Ты больше не считаешь меня абстрактным другом, ты бесценен и для меня самое главное. Выходя из дома,
найдите минутку, чтобы оценить солнечный свет и прохладный эффект облаков. Тот факт, что вы так важны для меня, является движущей силой их создания. Если вы когда-нибудь чувствовали себя застрявшим или беспомощным перед лицом, казалось бы, невозможной или разочаровывающей ситуации, помните, что когда вы сомневаетесь в том, что обещанные блага будут исполнены, вам это очень неприятно. Утешайтесь, зная, что Вселенная и все небесные тела здесь, чтобы поддержать вас. Расскажи мне обо всем, ты все еще не понимаешь, это ложится на мои плечи. Моя любовь способна облегчить вашу боль и стресс. Силой моей очищающей любви, которая открывает ваше воображение внешнему миру, закладывая основу для будущего, полного мира и спокойствия. Вместо того, чтобы рассматривать трудности, с которыми вы сталкиваетесь, как препятствия, рассматривайте их как возможность учиться и расти. Они напоминают мне, что я истинный и всемогущий Бог. Моя смерть на кресте и последующее воскресение гарантируют твое вечное спасение. Сидя по правую руку от меня в потустороннем мире, ты будешь иметь наследство и хорошую жизнь. Ничто не может помешать вам понять будущее и планы, которые я приготовил для вас. Здесь мы приглашаем вас записаться на прием и прийти с верой. Помните, что вы привели свои грехи ко мне, и моя могучая кровь очистила вас. Благодаря моему слову, моей благодати и моей силе воскресения ваш враг может попытаться использовать вашу вину и сожаление как предлог, чтобы провести с вами время за прошлые преступления. Если вы совершите ту же ошибку, я вас прощу. Отпустите свои страхи. Я здесь, чтобы помочь и защитить вас от любых обвинений. Будьте готовы к удивительным открытиям. Может быть, вы сможете увидеть сами. Поняв, что я действительно с вами, многие люди вокруг вас будут шокированы и напуганы. Протягивание руки помощи дает эти слова ободрения тем, кто в ней нуждается. Через что бы вы ни проходили, благословляйте других, и когда вы увидите восход моей славы, вы будете готовы жить сверхъестественной жизнью, полной чудес, о которых вы никогда не слышали и не видели. Ваш личный дом наполнен едой и изобилием, и с вами и вашей семьей происходят чудеса. Будь уверен, дитя мое, тебе больше не нужно беспокоиться о нехватке, загрязнении или катастрофах. Я обычно напоминаю вам, что самое важное и доброе дело – это верность, доверие и решимость, исходящая из вашего сердца, по-настоящему обнять меня и следовать за мной до конца, как вы только что сделали. Вы ищете справедливости и желаете быть достаточно смиренными, чтобы предстать передо мной. Мы еще поговорим, когда ты вернешься. Спросите меня в любой день, и я покажу вам чудеса и чудеса, которых вы никогда раньше не видели. Эти высказывания, которые вы услышали, очень укрепили ваше сердце. Сегодня это экстраординарное событие. Я выражаю свои эмоции письменно, чтобы вы почувствовали, что меня ценят и поддерживают. Попробуйте другой. Я люблю тебя, когда меня нет рядом. Ты всегда играешь важную и ценную роль второго плана. Верьте тому, что я говорю, ваше прошлое – это ваше прошлое, и печаль, которую вы чувствуете сейчас, исчезнет и никогда не вернется. В моих письменных убеждениях нет проповеди презрения или пренебрежения. Оживить его, именно поэтому ты мне нравишься, ты по-прежнему один из моих самых важных и важных доверенных лиц. Послушайте, что я говорю.
Если вы сможете принять все таким, какое оно есть, и сохранить энергию, тогда печаль, которую вы только что испытали, исчезнет и никогда больше не вернется, а ваша история останется в прошлом. Спросите, и я превращу ваши надежды, мечты и планы в сверхъестественные чудеса. Основываясь на этом убеждении, я могу помочь вам, потому что я буду слушать, когда вы меня позовете. Пока тебя охватывает тревога, ищи утешение в моем отражении. Я понесу твое бремя и утешу твое разбитое сердце. Теперь крепко держитесь за послание, которое я вложил в ваше сердце и меч вашего Святого Духа. Страх никогда не был для вас проблемой. Позвольте мне достичь вашего сердцебиения, пробудить ваш дух и осветить ваше видение. Это похоже на огонь в твоем сердце, который не погаснет, пока ты не осуществишь свою мечту и не защитишь людей, которые тебе дороги. Вы должны знать, что я не одинок. Мы любим и обожаем вас. Откажитесь от вредных идей, которые пытаются сказать вам, что вы никому не нужны или что я вас бросил. В глубине души я знаю, что это не всегда так. Пожалуйста, примите мои слова утешения, теперь оно добавлено правильно. Несмотря на возможные трудности, не следует терять надежду и не следует отчаиваться. Что бы ни случилось, поверь мне. Отпусти боль и позволь мне быть рядом с тобой, когда тебе захочется поплакать. Я планирую внимательно слушать. Откройте свое сердце и скажите мне, что вы думаете. Избавьтесь от всех негативных эмоций, связанных с недавними неудачами. Если вам нужно утешение или помощь, я здесь, чтобы быть рядом с вами днем и ночью. Теперь мои сильные руки защищают тебя от вреда, и моя любовь окружает тебя. Поверьте этому утверждению, оно придаст вам огромную энергию. В конечном итоге продолжайте свой путь от победы к победе сквозь силы противника, преодолевайте препятствия и уничтожайте силы зла. Веди себя предо мной, верь, даже если ты боишься. Моя небесная любовь готова к исцелению. Поднимите руки с торжеством, я залечу все раны. Если ты чувствуешь себя уязвимым или плачешь, я здесь, чтобы поддержать тебя. Поделитесь своими чувствами, я заметил. Как только я выражу вам свою вечную любовь, найдите в себе силы подняться над страданиями и наполнить свое сердце радостью через меня. Когда вы столкнетесь с тьмой битвы, сосредоточьте свое сознание на мне, пусть мои слова просветят ваших врагов. Избегайте неудач, но находите утешение в моих словах. Я объединяюсь с вами, укрепляю ваше сердце, снимаю ваши тревоги и даю вам покой и силу. Не сдавайтесь, если вы молитесь, имейте веру, будьте терпеливы и воздержаны, и я дам вам непоколебимую веру и силу. Я всегда рядом, чтобы поддерживать вашу мотивацию и моральную силу. Моя милость и милость вечны. Моя любовь и прощение к тебе не имеют границ. Я понимаю трудности, которые создает ваше путешествие. Ваша непоколебимая поддержка на протяжении всего моего жизненного пути не останется незамеченной. Никакой обман или угрозы не смогут повлиять на ваше решение. Крепко храни в своей памяти мою любовь и постоянное присутствие в своем сердце. Мое признание в любви звучит: моя вера в тебя остается непоколебимой. Не сдавайтесь и не колебайтесь в своей вере, и я выполню свое обещание. Ваша жизнь важна для меня, я буду с тобой, что бы ни случилось.
Возвращаюсь к своей вечной судьбе. Я заново открыл для себя свои амбиции и почувствовал, как открылись многие двери. Ваш дом претерпевает серьезные изменения. У меня есть сила изменить ваши взгляды и убеждения. Сегодняшние возможности могут создать завтрашние изменения. Вы становитесь совершенно новым человеком. Мечтайте о светлом будущем, оставьте прошлое позади. Проявляйте сострадание и терпимость к окружающим вас людям. Радость и гармония вновь благословят ваш дом, принося обильное удовольствие. Я даю вам веру и силу, чтобы выдержать симптомы заражения и процветать в его присутствии, ожидая исцеления. Доктора, которых я вам дал, были весьма внимательны, и если вы прислушаетесь к их советам, ваше здоровье улучшится в кратчайшие сроки. Чудо, которое вы ищете, откроется. Сделайте все возможное и полностью погрузитесь в эту веру. Всегда верьте в меня и слушайте мои слова, как бы устала ваша вера. Дай это мне сегодня. Встань на колени и положи все свои проблемы, заботы и тревоги к моим ногам. Делюсь с вами глубиной своей души и своими самыми сокровенными мыслями и чувствами. Вы приняли решение слушать, следовать приказам и уверенно идти навстречу своей судьбе. Признайте и примите этот факт, несмотря на время и ограничения, у вас есть возможность добиться успеха. Я могу победить ваших врагов до того, как вы все выйдете, чтобы вы могли укрепить свое оружие. Получить то, что вы хотите, вот путь. Присоединяйтесь к своим близким, думая, что то, что говорит ваш Небесный Отец, стоит услышать, поверить и следовать Ему. Ваше сердце должно немедленно принять это послание: «Ты мне очень дорога». Мое сердце болит за тебя, моя любовь к тебе не имеет конца. Независимо от того, как далеко мы друг от друга, где бы ты ни был, я найду тебя и вытащу из твоей личной норы. Я хочу, чтобы ты почувствовал мою любовь, чистые, красивые, вечные чувства, которые я испытываю к тебе. Ты для меня незаменим, и реальность не позволяет мне оставить тебя. Я не откажусь от своего нерушимого долга защищать тебя. Каждый день в своих объятиях перед собой я вижу тебя над собой. Вы на правильном пути к обретению сил и комфорта, необходимых в трудных ситуациях. Как только вы это получите, оно удваивается. Бог даст вам все необходимое, чтобы благословить вашу семью и поделиться своей верой с нуждающимися. Приходите и получите этот приз, не уклоняйтесь и не прячьтесь. Я рад ответить на ваши молитвы и хотел бы, чтобы вы пришли, чтобы я мог общаться с вами. Никаких проклятий или болезней для вас и ваших близких, я открыл их все. Если ты чувствуешь, что я пытаюсь тобой воспользоваться, знай, что это только потому, что у меня есть для тебя вещи получше. Я посеял в тебе это большое семя. Отметьте время и дату в своем сердце, уделяя особое внимание тому, как вы их получите. Поднимите голову и посмотрите как можно дальше. Послушай, я могу использовать твою жизнь, чтобы распространить свою славу на далекие места и на людей, которые не говорят на моем языке. Но я также могу использовать вас и вашу семью, чтобы получить моего Святого Духа. Духовная революция началась в начале нашего опыта. Независимо от того, какие трудности вы испытываете или какие страдания испытываете, вам не о чем беспокоиться. Я веду тебя во тьме,
В этом году вы испытаете благословение, процветание, признание и уважение, если будете действовать и твердо стоять в вере тех, кто отдал свою жизнь за ваш успех. Примите эти написанные слова как истину. Держи меня крепче, даже когда ты чувствуешь, что не заслуживаешь этого. Отбросьте все мысли осуждения, кроме моего прощения. Ты принесешь радость своей семье, потому что я выбрал тебя для этого. Никогда не теряй надежды, я всегда здесь, чтобы поддержать вас. Воспользуйтесь этой возможностью, чтобы победить и начать все сначала. Вступите в новую эру победы и возрождения, оставив позади старые конфликты. Теперь у вас есть шанс переосмыслить свою жизнь и написать новую главу нашего путешествия. Сделайте первый шаг. Я изливаю на вас свою любовь и мир, чтобы ваша душа и разум могли успокоиться, пока я веду вас по пути благословения и мудрости. Вам дано ощущение небесной силы и власти, которое пронизывает каждую клеточку вашего существа. Вы не зритель симфонии образа жизни, вы активный участник конфликта, преодолеваете большие препятствия и достигаете победы. Укрепите свою уверенность и знайте, что вы победили. Когда вы сталкиваетесь с трудностями, помните, что у вас есть силы и способности их преодолеть. Сила, которую я даю вам, это не временная сила, а необычайная сила, основанная на божественном благоволении. Моя непоколебимая любовь к тебе покоится на том фундаменте, на котором покоится твоя сила, а не на внешних обстоятельствах. Зная, что вы сражаетесь в этой битве не в одиночку, я буду вашей силой и поддержкой на пути к победе. Черпайте силу из богатств религии и полагайтесь на свой внутренний авторитет. Достижение величия – это не абстрактная концепция, это ваша непосредственная реальность. Двигайтесь вперед, руководствуясь верой и опираясь на непоколебимую веру. Избегайте опасных выражений, противоречащих духу любви, и высвободите эмоции, которым не место в хранилище вашей священной души. Отправьтесь в путешествие, которое изменит вашу жизнь, отпустив боль прошлого и заменив ее целями и мечтами о будущем. Благодаря моему выздоровлению я имею право тратить на вас деньги. Прощение позволяет ему стереть все следы прошлого, очищая вашу душу для светлого будущего. Искупительная благодать открывает вам путь к неизведанному, а предстоящий путь предлагает благодатную почву для роста и обновления. Когда вы зажигаете огонь в своем сердце, он приносит свет, который превосходит вашу физическую форму, помазывая вас моим Святым Духом, даром благодати и любви. С помощью этого излучения наблюдайте за изменениями в лицах окружающих вас людей. У вас есть способность обеспечивать комфорт и понимание других, потому что вы являетесь каналом Божественного Света. Наслаждайтесь светом своей просветленной души и берегите этот священный дар, ибо не каждый может получить его. Помните, что это сверхъестественное помазание сопряжено с большой ответственностью. Ваши яркие глаза могут стать маяком, который приведет людей к успокаивающей завесе небесной любви. Когда дело доходит до этой обширной мозаики образов жизни, вы занимаете позицию ранней привязанности. Погрузитесь в мои слова, ищите меня в молитве, оставаясь восприимчивыми к тихому голосу Бога. Я открою вам свои намерения, когда вы исследуете другие миры и разовьете в себе сильное желание искать меня в своих снах. Это драгоценный дар, который требует внимательного рассмотрения и оценки. Когда вы посвящаете себя духовно,
вы танцуете священный танец, объединяющий конечное и бесконечное. Прислушайтесь к ритму танца, который перенесет вас в священное пространство духовной преданности, где вы обнаружите глубокую связь, связывающую вашу душу с Богом. Я предлагаю взглянуть на небо не из-за тщеславия, а из-за прекрасной красоты скромности. Всегда поклон и уважение, никогда не знаешь, что может с тобой случиться. Золотое правило должно определять ваше поведение по отношению к другим. Поступайте с другими так, как вы хотели бы, чтобы они поступали с вами. Будьте настоящим и верным другом. В каждом акте любви и щедрости ваша душа содержит волшебное семя под названием SWS. В атмосфере вежливости и семейности эти семена становятся прекрасным выражением любви и доброты. Я хочу принести гармонию всей вашей семье, друзьям, братьям и сестрам, которые смотрят на меня как на отражение божественной гармонии. Так радуйтесь славе, исходящей от их союза. Наблюдайте, как семена любви и сострадания обильно расцветают в жизни ваших близких друзей и родственников, которые все пытаются найти способ жить в гармонии со мной. Наблюдайте, как чудеса, исцеление и чарующая сила расцветают в саду вашей жизни. Ваша привязанность и любовь не напрасны, вместо этого они сажают семена, которые в конечном итоге вырастут в процветающий сад вдали от вашего двора. Пусть ваши добрые дела влияют на жизнь тех, кого вы встречаете, создавая паутину благословений, украшенную небесной благодатью. Мой Святой Дух не может вынести постоянного отвержения и борьбы. У меня разрывается сердце, когда я вижу людей, которым я вроде бы нравлюсь, но на самом деле они говорят о других людях. Любое добро, пытающееся плавать в негативной среде, опустится на дно и душа станет сухой, как пустыня. Пожалуйста, моя дорогая, будь примером единения и сострадания. Пусть ваши слова будут успокаивающим бальзамом, а ваши действия – светом, объединяющим людей. Выбирая гармонию вместо конфликта, вы создаете пространство для роста и движения Святого Духа внутри вас. Позвольте мне нарисовать картину вашей чудесной жизни и ответить со смирением, состраданием, терпением и верой. Сохраняйте в своем сердце позитивное отношение к другим и желание поделиться своими талантами с миром, чтобы принести больше пользы. В трудные времена ваш ответ действует как песня небесной симфонии, точно так же, как ваше согласие является ключом, открывающим дверь для небесного вмешательства. Живите так, как будто ваша жизнь – это холст, окрашенный красками божественной силы. Отвечайте религией и добротой, участвуйте в чудесах и никогда не забывайте о дарованной вам силе. Добро уже твое, и так вы заслуживаете выплаты. По ходу жизни знай, что моя любовь к тебе безгранична и непоколебима. Осознайте, что вы являетесь неотъемлемой частью Божественного, и что изобилие, которое придет, является отражением моей бесконечной любви. Прибыль основана не на материальном успехе или богатстве, а на уникальных аспектах вашей жизни, с которыми вы родились. Напомните себе, что вы заслуживаете любви, радости и успеха. Используйте эту информацию как трамплин для создания жизни, которая воплощает неоспоримую реальность вашей вечной любви. Доказательством тому является тот факт, что вы заслуживаете лучшего, что мир может предложить в виде вечной любви и руководства, а также смелости следовать своей мечте, несмотря на препятствия, и мудрости, позволяющей ценить награды за успех.
истина во имя Иисуса. Аминь.